В начале октября 2008 года трое москвичей в течение недели путешествовали по горам Крымской Яйлы от Демирджи и на запад. Последние 2 дня провели на берегу между Батилиманом и Балаклавой, в благословенном уголке крымского побережья, тогда еще не совсем испоганенном цивилизацией. В это время года погода в Крыму самая благоприятная для путешествий.
Thank you.